Пропонув нашу розмову розпочати із попереджувальної інформації для наших громадян. От телеграм-канали пишуть про те, що Російська Федерація, ймовірно, там здійснює передислокацію ту 95 х або це проводиться масштабні тренування. Чи можна констатувати, що це є підготовкою до удару знову ж таки комбінованого? Ну, у россиян есть две сейчас проблемы. Во-первых, они рассредотачивают свои тушки, то есть она действительно есть. Это может быть подготовка, именно не подготовка, а именно рассредоточение. С точки зрения военной очень правильно и грамотно, если постоянно передвигать самолеты по аэродромам, есть возможность уйти от повторной паутины. Это раз. А второе, это может быть однозначно подготовка к удару, допустим, пусть не масштабные, средней атаки, а уже последние несколько дней видно, что уменьшилось количество дронов, значит, они их собирают. То есть россияне 150-200 дронов в сутки могут собрать крупноузловой сборкой на своих как минимум двух заводах в, Ижев... в Ижевске на данный момент и в, том же, в той же Алабуке, китайские, китайских деталей, уже Главное управление разведки это подтвердило, там больше половины китайских деталей, а значит китайские заводы, они там могут сделать в принципе до бесконечности. Они поставляют и количество российских дронов сейчас на складах, которые складируются, ну оно уже где-то ближе к полутысячи уже подошло. То есть если производят 150-200, отправляют 50-70-100, значит от 50 до 100 складируют. То есть готовятся к определенной атаке, мы как-то с вами говорили, такого рода атаки могут повторяться раз в неделю. И неделя, в принципе, это срок для подготовки целеуказания в определенного маршрутизирования ракет в том числе, крылатых, крылатых само собой, и калибров, и российских ХА-101, х 555 которые не запускают с тушек. Потому это может быть и подготовка, в том числе, к очередной атаке среднего уровня. Примерно 3-4 десятка ракет и полтысячи дронов. Они уже, в принципе, Эту, эту тему наладили, то есть это видно, что у них уже определенная системность, причем дроны летят, называется, куда попало, а для того, чтобы перегрузить нашу систему ПВО. это время проходят ракеты, баллистические, и крылатые, в зависимости от на, на, наличия или э, целеуказания как такового. Поэтому надо быть готовым, надо отслеживать все эти механизмы, связанные с передвижением. Ну, у нас сейчас э, система оповещения работает неплохо, за несколько часов до Возможного пуска російських крилатих ракет ми об этом знаємо тому, будь ласка, друзі, реагуйте на сигнали повітряної тривоги та дбайте про своє життя та здоров'я. Трамп заявив, що відновлюється допомога Україні. Крім того, відомо, що збереться Рада національної безпеки та оборони та США. Вони там обговорюватимуть всі ці моменти. Паралельно пишеться про те, що, начебто, Трамп пообіцяв дати нам лише 10 ракет перекуплювачів для Петрі. От звичайно, і за це ми вдячні, але тим не менше, це ж не та кількість, яку нам обіцяли навіть. І Трамп говорить про зброю саме для оборони, а не наступально. То, что Роман Ареурович, тут, на что мы можем разраховывать, как ставить этих заяв? Это, повторяется, заезженная пластинка, та же Байденовская, некоторых европейских политиков. Вот мы что-то дадим, не наступательное, оборонительное ну, и так далее и тому подобное. То есть начали ерзать на одном месте. Это раз, второе. ну Просматривается, явно просматривается механизм, такой сволочной, я бы так сказал, извините за мой французский сволочной механизм сначала ухудшить состояние, потом вернуть к тому, которое оно было, и быть в шоколаде, называется. Лепите себя великого победуна или, по крайней мере, участника каких-то процессов. То есть они сначала остановили то, что к нам и так шло, остановили, перекрыли крантик, а теперь вроде как чуть-чуть начинают откручивать и пытаются лавры какого-то победителя или, по крайней мере, участника процесса на себя примерить. Ну, мы же это не, не первый год замужем, ну, знаем же, что это такое. Такой сволочизм, я бы так сказал. Пусть жестко, но ну, нас иногда слушают э, те же американские аналитики, пусть передают наверх, как это, кажется, как это смотрится с нашей стороны. Никакой это для нас не манна с небес. То есть это и так должно было, и так должно было заходить, та еще прошлогодная помощь американская, которую Конгресс выделил. А сейчас Трамп пытается поучаствовать в этом процессе. Нам намного важнее европейское участие в этом смысле. Причем непосредственно европейская поддержка европейским вооружением. Плюс отношения Европы с Соединенными Штатами. Там вот этого сволочизма не будет. Потому что у Европы будут конкретные товарно-денежные отношения. Заплатили, заберите. Называется. Другого варианта нам самый оптимальный именно вот такой вариант. То есть и на него надо переходить. Почему? Потому что но американские средства поражения на данный момент в Европе, они будут в ближайшее время изгоями. Потому что вот так как Трамп будет дергать, он же может дергать и все остальные позиции. И для нас это не, по крайней мере, не камильфо. Ну и тем более для европейцев. Они же не могут рассчитывать на американское вооружение. Здесь надо вооружаться самой Европе. А уже исходя из возможностей, исходя из возможностей европейских, надо планировать оборонительные наступательные операции потому ждем решения по, по некоторым европейским вопросам. Ну а если будут, будет возможность у Европы увеличить закупки американского вооружения, мы уж не будем против в этом смысле. Только здесь, здесь Трамп, здесь Европа будет, та же Германия, которая будет покупать, допустим, американские ракеты за свои деньги или там за деньги россиян, которые заморожены, нам поставлять. Это Трамп тут, тут при чем? Там є час компанії, які виробляють це вооруження? Ні, будуть во первых производить, заробляти, поставляти. тут надо тогда в такому випадку треба, дякую, говорити європейцям у Кремлі. Відреагували на це рішення і сказали. Пісков сказав про те, що все це буде суперечити мирним зусиллям. Чи можна говорити що це такий шантаж з боку РФ відносно адміністрації Трампа і самого Трампа? Это какой-то шантаж. Это Шал. риторика простая, которую сейчас россияне используют для того, чтобы остановить и не дать возможности поставки нам вооружений. Все действия россиян, связанные с так называемыми мирными инициативами, они как раз на это только и завязаны. Не дать возможности поставлять нам вооружение. Американское, европейское, производить самим, рассказывая о эскалации. А в это время россияне вдоль всей линии фронта усилили давление. То есть такое ну, старосортное, мелкопробное ИПСО российское. Если кто-то на него не ведется, ну это их проблемы в конце концов. Мы же уже россиян знаем, как облупить. Так, Роман Григоровичу, давайте також тепер повернемося до таких подій, знову ж таки, які відбулися на території Російської Федерації. Відомо, що новий російський дрон звалився у Татарстані. Наразі буду демонструвати, як саме все це відбувалося. Ось, ми бачимо: повідомляється, що російський безпілотний кальтей Аїр розбився в Казані під час випробувального польоту. Так, і ми бачимо, що він впав так на житлові будинки. повідомлялося, що цей дрон здатний виконувати завдання розвідки та ударів на відстані до 10 тисяч кілометрів і залишатися у повітрі понад 24 години. Ну, ми бачимо, як все це відбулося. Це про що свідчить? Про те, що вони на швидку рупу намагаються все це, якби там е винаходити, так, і таким чином відбувається те, що відбувається. Ну, первое, Казань. Дело в том, что в Казани находится один из самых больших российских авиазаводов. Они, кстати, в свое время на, на казанском заводе производили те же Ту-160, то есть самые большие статистические бомберы. Сейчас уже на этой Казани полностью не, не производят, но, во-первых, ремонтируют Ту-160, плюс некоторые остовые старых еще советских склепок пытаются в режиме «Авроры» разобрать старые самолеты Ту-160, собрать вроде бы как новые, хотя это же восстановленные так называемые. Так вот, на базе этого казанского завода производятся некоторые дроны-беспилотники, дальние, стратегические так называемые. Это та парадигма, о которой мы с вами несколько лет говорили, напомню ее. Впереди эра беспилотной авиации беспилотной авиации разного уровня, истребительной авиации, платформ для пуска ракет и тяжелых бомбардировщиков в том числе. Смысл гонять, допустим, ну грубо тот же Б-2 э, э, десят, десятки тысяч километров, э, когда летчикам надо еще в туалет сходить за 40 часов. Если э, ту же самую операцию, ту же самую операцию по сбросу авиационной бомбы, по выходу в точку определенную, сбросу авиационной бомбы или пуску Ракет стратегических за тысячи километров до цели может выполнить, в принципе, и беспилотный тяжелый э, аппарат. То есть тяжелый беспилотник, так называемый. Вот россияне пытаются его намастырить, поставить на крыло. У нас он уже, кстати, стоит. Э, неплохой беспилотник э, с нашим участием, причем даже два уже. Потому что есть один беспилотник э, проекта МИУС, Кизилельма, который летает. Есть Акинчи, который летает с нашими двигателями. И Акинчи и это это наши двигатели, наши совместные с крупками производства. Так это как раз вот и есть эти дроны беспилотники. Пусть не тяжелые, средние уровни, тот же, тот же та же Кизелерма проекта Миус, она поднимает воздух до полутора тонн весом. То есть это несколько ракет, несколько авиационных бомб и может выполнять задачи в принципе десятки часов вися в воздухе. Там неплохой двигатель, Аи-25 ТЛТ они взяли у нас хороший движок на эту на Кизилельму. Я просто летал на этом двигателе, он стоит на L39. Отличнейший двигатель, свисток с одной стороны, но с другой стороны может часами работать, десятками часов работать практически без проблем. То есть вот в таком режиме мы уже это делаем, просто масштабировать это производство, то есть у нас уже есть толками, уже есть серийное практически производство этих, тяжел, этих беспилотников, можно сказать, среднего уровня бомбардировщиков, или они могут выполнять задачи, в том числе и разведки. Россияне только пытаются поставить на крыло. Оно у них что-то с крылом проблемы или с остановлением. Мы же видим, они даже далеко от Казани не отлетают. Також є інформація про те, що українська розвідка розсекретила майора з Російської Федерації, що готував ракету для удару похмади. Ось ми бачимо його наразі. Так це Шейнов Денис, йому 47 років. Він начальник спецінженерної служби 121-го авіаполку Російської Федерації із Саратова. І він особисто відповідав за підготовку до запуску ракет Х-101, якими російська авіація вдарила по Україні, і за даними СБУ та Білінкев, саме та, та ракета. 8 липня влучила у Київську дитячу лікарню хомади, де перебувало 627 дітей. І ну, якби є всі ці дані тепер у мережі вони відкриті. Роману Григоровичу, на ваш погляд, ну, от, Служба безпеки України, так, ну, навіщо, навіщо це робити наразі? Тобто, аби всі небайдужі знали, так і я ось цих вбивців знала, де вони живуть. Ну, контрики, контріки Малюка за последні кілька років, ну, во-первых, почистили хорошо саму службу. то есть к ней уже есть доверие, Малюку есть доверие, особенно к контрикам Малюка. То есть ребята работают там, не покладая рук, вспотели уже за несколько лет, вычищая, во-первых, саму службу, и сейчас работают в том числе по некоторым другим направлениям внутри страны, и само собой работают и за кордоном. Это ж не просто так обозначаются, это практически цели указания. Цель указания для нашей операции ликвидации. То есть в операции ликвидации задействованы ну как минимум до десятка наших разведгрупп, разведсообществ, разведподразделений разного уровня, которые работают на российской территории. Вот, пожалуйста, вот как это происходит: доказали, показали, обозначили цель. А когда эта цель будет поражена, уже будет в зависимости, будет в зависимости от возможностей одних или других средств поражения. То есть мы уже сколько говорили об этой операции ликвидации, она уже двенадцатый год идет уже не одна тысяча российских террористов, которые заходили на территорию Украины или были задействованы в операциях террористических против украинских мирных жителей украинской гражданской инфраструктуры, они уже уничтожены. Ну вот, поставили в очередь, я бы так сказал. Правильные действия? Ну, конечно, правильные. Это уменьшит работу наших спецслужб по, по крайней мере, выявлению этих террористов. А они могут таким образом отмолвиться от выполнения преступных наказов? Это влияет или это по Ну, Вряд ли. Дело в том, что если у российского федераста на плечах погоны висят, и он их не снял, не ушел в отставку, не вышел из состава российской армии, то есть не вышел из этой террористической организации, значит он готов выполнять боевые задачи. Тем более все перебежчики, тем более, допустим, новые участники, уже можно сказать и комбатанты, и в принципе рекруты, потому что там же становится в строй каждый день до тысячи новых рекрутов. Они все идут убивать украинцев, то есть геноцидить наше, наше, наше население террористическими атаками и идут туда уже с полной с полным пониманием того процесса и участия, своего участия в этом процессе террористическом. Потому они тут же ставят себе на лоб черную метку. Это ж, это ж понятно. А если бы не хотели, бы просто не шли. А те, которые не хотели, уже давным-давно ушли из российской армии. Роман Григорович, аналізуємо ситуацію на фронті. В принципі, ми це щоденно робимо, але тим не менше є повідомлення від 65-ї бригади. Вони констатують і говорять про те, що уперше за три роки росіяни почали штурмувати Запорізьку область по всій лінії фронту. Ворог діє малими штурмовими групами, крім того, задіяв велику кількість безпілотників, fpv дронів, а також розвідувальних дронів. І хочуть таким чином вийти на Маріупольську трасу, перебити логістичне забезпечення на Донецьк, взяти Оріхів та вийти на Кам'ян. а далее Камышуваха. Скажите, пожалуйста, те силы, которые на разе там тримая ворог доедем, да скажем так, планы, буду такие больший масштаб, не оценивать, их не тут шанс. А мы с вами по Спасибо. о чем говорим? О том, что основная задача российской армии на летнюю кампанию этого года, расширение сухопутного коридора за счет захвата Запорожской части Донецкой области. Вот то, что они делают. Ничего нового, мы же чуть ли не в каждом эфире это говорим, как только возникает вопрос, а что будут делать россияне летом, будут они из-под Сум на Киев или не будут? Помните, у нас есть такие безумные депутаты, которые ждали россиян из-под Сум на Киев. Так мы что говорили? Да основная задача у россиян расширение сухопутного коридора. Миллиарды раз это можно повторять, но это видно из карты. Просто карту раскрывайте и там это все, это кишка, это фронта узкая, кишка это лежит. Она пытается из тонкой кишки стать толстой кишкой. Ну вот примерно так россияне будут пытаться. За счет чего? За счет захвата Запорожской области, части Донецкой, в районе Покровска. То, что они и делают на данный момент. То есть они должны были это раньше начать, но часть резервов российских завязла в боях перед 9 мая. Мы это тоже говорили, уже повторяемся для тех, кто не слышал. Российская, путинская политическая задача перед 9 мая показать ему какой-нибудь какую-нибудь победуху, ну, оказалось пустышкой, но к 9 мая не треть резервов спалили просто-напросто. Не выполнили ни одну задачу, по большому счету, но резервы ушли. Почему начало летней кампании россияне начали, ну, вяло, я бы так сказал. Не хватает резервов на данный момент, и сейчас их не хватает, самое интересное. Они ждут подхода второй волны резервов на сентябрь месяц. То, что сейчас россияне начали на Запорожском фронте, это так называемые формирующие операции. Когда очень много малых тактических групп отправляется пощупать, называется, линию фронта, пощупать нашу оборону, для того, чтобы потом уже когда-то, через месяц, при подходе основных сил, если будет принято решение на этом направлении, допустим, развивать наступление, то тогда уже по тем нащупанным, так называемым, направлением туда подтянуть резервы. Вот примерно то, что сейчас происходит на всей линии фронта, конечно. Но какого фронта? Запорожского и Донецкого. То есть для чего? Для расширения сухопутного коридора и выполнения политической задачи россиян, у россиян, которые им ставят правовое поле российской конституции. Захват Луганской, Донецкой, Запорожской, Херсонской, Крымской областей, они их прописали в свою конституцию. Ничего нового. Вот все, что мы с вами полгода говорим, но вот это сейчас все это происходит. Почему? Потому что это все написано на карте. Кто читает карту, тут на раз, два, три это все разрулит. Потому что надо забывать про проблемы, там, связанные с наступлением россиян, захватом Сум, Прилук, Быкова, Басани, Недрыгайлова и выходом на Бровары и на Киев, на Левый берег и так далее и тому подобное. То есть реальные боевые действия летом и что такое летняя кампания? Летняя кампания закончится с морозами, когда начнется зимняя кампания. Это же разница чисто в температуре. Это где-то до ноября. Потом нам надо, закатав рукава, сейчас ставить в строй наших силовиков, усилить это направление, восточное направление, Запорожский фронт, Восточный фронт, удержать его, подождать, пока авиация накопит достаточное количество бортов, сил, средств и дальше уже выполнять боевые задачи по освобождению Крыма, сухопутного коридора. Роман Григорович, а Костянтинівка беремо видання New York Times, пише про те, що росіяни там намагаються взяти наших військових у лищата. Ну тобто і повідомляється, що є у наших і проблеми із евакуацією військових, а також із підвозом боєприпасів, тобто логістичні про проблеми. І пишуть взагалі про те, що на Донбасі може бути прорив. Ну а може і не бути прорив. Ну тобто, тут таке, знаєте, двояке, якби можна зробити висновок. але тим не менше, от Костянтинівка на пів знову це можливо чи ні для Росія? Ну, надо понимать, кто, кто что вкладывает в понятие прорыв. Да? То есть, что, что имеется в виду прорыв? Прорыва у россиян на данном этапе, вот в ближайший месяц, ну, нигде пока не видно. Прорыв это имеется в виду продавливание, прорыв наших линий обороны, выход, ну, с точки зрения, допустим, военной глобальной, глобальных действий, прорыв линии обороны, выход на оперативный простор, где нет уже линии обороны то вот на данный момент пока ну, нигде не видно, почему такого, такого рода прорыва. Почему? Запорожский фронт, 10 примерно ракадных дорог между Запорожьем и Донецком. Ну, это два края, один угольный, другой металлургический, в основном рудный, то есть и там, и там металлургия, понятно, там уголь, там руда. Они накатали с десяток ракадных дорог между Запорожьем и Донецком, российский фронт упорся в эти ракадные дороги. Как вы их проломите, прорвете? Это надо еще одну армию российскую сосредоточить, допустим, и как-то прорывать все 10 ракадных. Это нереально. Потому прорыва, допустим, нам в Запорожском фронте точно не будет. Ну, если еще раз повторюсь, поставим строй наших силовиков. Потому что, понятно, если сами разойдемся, то понятно, что они просто пройдут, не прорвут, а пройдут та же картина на Донецком направлении, там так же самая проблема у россиян, почему, потому что даже э, та, та, тоже Константиновское направление, даже чтобы Константиновку взять, Клещи, как они говорят, им надо выдавить наши войска с Часовьяра и А Они сколько лет уже их выдав? Ну какой? Второй год, третий год выдавливают с Часовьяра и Торецка. Это прикрытие Константиновки с юга и с востока. Есть проблема одна с юго-запада, заход одной из клешин россиян левой, так называемой, если со стороны россиян, со стороны Донецка смотреть, вдоль трассы от Покровска на Константинов. Да, эта проблема есть, ее надо решать. Она решаемая. Для россиян это, кстати, очень опасное направление. Одно дело там за Торецком Горловка, за Часовьяром Бахмут, более-менее устойчивые позиции, как они сейчас используют их, как такие военные хабы, практически прифронтальные. А вот у, у этой Клишни, которая заходит со стороны Покровска на Константиновку вдоль трассы, там ничего в тылу нет, там как раз проблема большая. Если, если ее усугубить, то можно эту клешню отрезать по самые, по самые не балуйся. И если этот вопрос решить, еще раз повторюсь, то есть это надо обратить внимание нашему руководству на, на это направление и в Константиновке никаких проблем не будет. Сиверское направление устойчивое на данный момент. Россияне так и не продавили линию с, с того же, с той же Белогоровка, Григоровка, то есть Сиверск, удерживается, Лиман, Купенск удерживается. Да, давление есть, вопросов нет. На Боровую, Лиман, на Купенск, Купенск-Узловой россияне пытаются давить. Но устойчивое положение. Потому пока на данный момент нашему фронту ничего нигде толком не угрожает. Никакого прорыва. Еще раз повторюсь, если поставят строй силовиков. Потому что если не будет выполнена эта задача, как в прошлом году поставили, зашли та же нацгвардия, нацполиция помогла в районе, Покровска, спасибо им за это большое, можно сказать, как раз вот именно участие нацполиции, нацгвардии в прошлом году на удержании Покровска спасло это направление. Потому вот силовики себя очень хорошо показывают, если принимается правильное грамотное решение, выводится на линию боевого соприкосновения. То есть, ну только заводить надо вооруженные силы Украины, этот механизм. В, оборонном, в оборонной позиции мы даже без американской, реальной американской помощи линию фронта удержим. У нас будет проблема без американских поставок, проблема оборонительного зенитно-ракетного вооружения. Вот эта проблема, да, потому что они нас, с одной стороны, присадили на Патриоты, на Насамсы, а это же АМ-120 на Насамсах, это те же что... ПАК-1, ПАК-2, ПАК-3 в патриотах. Да, это те же М-9, М-7, М-120, М-16. Это тоже режим, режим ПО. То есть, вот здесь есть у нас одна проблема, которую надо решать за счет и европейских закупок у американцев, и вообще европейских зенитно-ракетных комплексов. Роман Григорович, попрошу вас прокоментувати ще одну таку новину. От відомо, що Китай атакував лазером німецький військовий літак під час операції ЄС і в Міністерстві закордонних справ Німеччини кажуть, що нараження на небезпеку персоналу є неприйнятним, і викликали посла Китаю на килим. Називаємо це так. Це якась, ну скажімо, так, точкова ситуація, чи тут про щось більше може йти мова? Давайте знову смотримо зверху з боку. Потому что если мы начинаем опускаться на землю, начинаем ковыряться, допустим, в некоторых вопросах тактического уровня, не видя вообще геополитических задач, опять же, сверху сбоку, то тогда непонятно, как разбирать с одной или с другой стороны эту тактический вопрос. Тут сверху сбоку посмотрим, что там делал немецкий самолет. Вот что он там делал, и, и миссия Евросоюза на Ближнем Востоке. Какая миссия Евросоюза на Ближнем Востоке? Что там делают немцы на Ближнем Востоке в районе Йемена? Йемен это, это демократическое, в конце концов, это просто государство. Там уже вопрос демократии такой, второй или третий, по крайней мере. Но, по крайней мере, это государство, у которого есть определенные границы, у которого есть экономическая зона, у которого есть своя, свой суверенитет, есть свои силы безопасности разного уровня. Евросоюз что там делает? Что там делают немцы на своих истребителях? Вот это первый вопрос. Второй вопрос, что там делают китайцы? Такой же самый вопрос. Ну, то есть, а что там китайцы делают? Что они себе нашли интересный плацдарм для мерения длиной лазерных лучей, давайте так скажем. У кого длиннее или у кого толще, то есть или у кого быстрее, по крайней мере. Вот, вот в этом же вопрос есть. Там китайцы какого-то черта притерлись в Йемен. Там немцы приперлись в Йемен. Вы что там делаете вообще? Вообще на Ближнем Востоке, что там делают люди не с Ближнего Востока? Какие, интересно, евросоюзовские задачи выполняют немецкие истребители над Йеменом? Что они там делают? Вот это первый вопрос. А потом все остальное. Китайцы тоже самое, я имею в виду. То есть они у них просто... Площадка для, для может быть, не исключая такой возможности, для испытания некоторого оружия друг на друге называется. Ну так тогда совсем другой вопрос. И к одним, и к другим. Тогда не нойте ни одни, ни другие. То есть, почему там китайцы заслепили летчика немецкого и что там делал летчик немецкий на этом направлении? Кто слышал об резолюции Организации Объединенных Наций о разворачивании европейской миссии на Ближнем Востоке? Что это такое? О чем это речь? Кто дал возможность, или кто дал право бомбить иранские ядерные объекты тем же американцам или тем же Израильтянам? Кто дал возможность, или кто разрешил израильтянам захватывать чужие территории геноцидия палестинское население? Территорию Газа они уже больше половины захватили, часть, южная часть Ливана. Голландские высоты, часть там рядом еще Сирии. То есть Израиль захватил Ливан, Сирию, Палестину. С какого перепугу в конце концов? Разбомбили Иран. Кто разрешил? Кто, кто это? Сами приняли решение? Та же картина, почему там европейцы, европейские самолеты болтаются в небе Йемена решая какие-то свои вопросы. Ну и Китаю та же самая вопрос. То есть тут вот если посмотришь сверху сбоку, то, то там уже опускаться на уровень тактического применения какого-то лазера по, по глазам немецкого летчика уже не опускаешься до этого. Им надо всем разбежаться оттуда. На Ближнем Востоке, если бы туда никто не лез, не было бы никаких проблем. Они там живут себе 3000 лет, да, где-то там какие-то вопросы связанные где-то кому-то с горящего куста сказали, что там где-то ваша земля, они все туда побежали, вырезали всех, кто там жил, жил на, этом, на этой земле, и рассказали, что теперь они там живут на вопрос, а что вы сюда пришли, и говорят же так нам с горящего куста это сказали, чтобы мы сюда шли. Ну вот вот, вот на этом всем завязаны эти три 3000 лет проблем. Все остальные что туда лезут. Что туда европейцы лезут, что туда американцы лезут, что туда китайцы в конце концов лезут. Пусть разбираются с этим горящим кустом в какой-то травы, скорее всего, хорошая трава у них там была, когда горела. Романа Григоровичу, слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Щиро дякую вам за цікаву, як завжди, та важливу розмову і дякую за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте подякуємо їм за підтримку. Друзі, я вас традиційно попрошу підписатися на нашу платформу і обов'язково поширити це відео. Нагадаю, що це допоможе. Бо думку Романа Світана побачили та почули якомога більше людей. А ще друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Темы, которые мы хотели бы мы поднимали в эфирах. Пишите, пожалуйста, какие гости вы хотели бы также видеть в эфирах. Всем спасибо за внимание.